Кому-то будет интересен такой вот небольшой обзор. Сразу скажу, что я никогда этим делом не занимался, может быть, какие-то моменты не учел, но, как говорится, опыт приходит с практикой. То есть вот это будет мой первый опыт. Ну все, я рассказал про свою покупку. Напомню, что данная печка изготавливается в городе Ижевск. Производство называется «Стальные связи». Всем привет! Сегодня будет немножко такой другого формата ролик. Для меня тоже это необычный. Я никогда не делал обзоров, просто решил рассказать про свою печку, которую купил недавно у нас в городе Ижевске. Эта печка от производителя «Стальные связи». Толщина стенки металла здесь составляет 1 мм, и диаметр труб составляет здесь 80 мм. Топки их получается у нас 4 штуки и одна изнутри. Позже я покажу. Я долго искал печку для своего проекта. Кто не знает, я, значит, строю землянку около реки Кама. В общем, здесь сверху появится подсказка. Кому интересно, смотрите. Буду рассказывать про характеристики. Я в описании к видео размещу контакты, ну и также адрес, где изготавливают данные печи. Сейчас на данный момент у изготовителя нету для этой печи никакой сумки, но они уже думают над этим. Ну и в будущем обязательно появится сумка для нее, чтобы можно было ее поставить туда, закрыть. Ну, если будет снег падать, она уже как бы ее не заметет. Также общался с производителем данной печи. Они хотят сделать здесь рамку для закладки камней, чтобы можно использовать как печь в баню. Один раз я уже ночевал с данной печью. Она вот имеет уже вот такой бронзовый цвет. Здесь металл потемнел, и сверху тоже. Давайте сразу же расскажу по характеристикам данной печи. Объем топки составляет 19,5 литров. Толщина, как говорил, 1 мм. Дымоход нержавейка 0,5. Длина общая труб вот этих 2 метра 5 труб. Длина одной трубки составляет 40 мм. Плюс имеется также два отвода под 45 градусов. Диаметр 80 мм. Сразу скажу, что у меня таких печей не было, и мне как бы по сути нечем сравнивать. Печь имеет вот такую заглушку, как у многих печей по типу пешеходки, только здесь сделано отверстие и приваренная сетка вот такая. Ну а здесь сделана заслонка, чтобы можно было регулировать. Также по этому краю выполнена рифленка. Опыт у меня был в первый раз, когда я затопил печку. Я, получается, эту крышку вставил до конца. После того, как она у меня нагрелась, и мне надо было подкинуть дрова, мне было довольно-таки сложно снять ее. То есть я, получается, брал деревяшку. Здесь немножко с этой стороны и с этой стороны. Так, получается, как бы подковырнул, и она у меня вышла. Но потом я уже просто брал, немножко вот так вот вставлю. Ну и этого было достаточно. В топке у нас находятся трубы, а также ножки для данной печи. Их здесь 4 штуки. Где-то одна еще там. Вот отвод под 45 градусов. Сюда его в сторону положу. Так, вот еще одна ножка. Так, одна труба. Вторая, она уже тоже у меня такого бронзового цвета после одного раза использования. Еще один отвод под 45 градусов. И одна труба сюда в топку не влазит. Я ее
разместил здесь. То есть она вот сюда вставляется. Также можно будет закрепить еще одну вот здесь. Приезжал недавно в магазин данного производителя. У них сделана вот эта труба, не упадает как у меня. То есть у них здесь приварен болт, а здесь из нержавейки сделана такая полоса. Когда надо ее стало, эту трубу здесь раскручивается и достается. Все, она уже как бы болтаться не будет. Теперь покажу, как изготовлена топка в этой печи. Здесь она круглая. И теперь постараюсь показать отверстие. Вот оно. Заходит пламя, то есть весь жар. Получается, что у нас отверстие находится с той стороны, которую я вам показал отсюда. Что когда мы топим печь, здесь у нас находится отверстие в этом месте. То есть оно в трубе изнутри. Жар, значит, проходит сначала сюда, потом идет сюда вот так и уже выходит в трубу. То есть это у нас получается как бы не напрямую вылетает весь жар вместе с искрами, а здесь оно задерживается. Благодаря этому, я думаю, намного дольше остается тепло, ну и соответственно меньше вылетает искр и тепла в трубу. Так, по габаритам печь составляет 405 в длину, в высоту составляет 345. Вот это место, где у нас проходит весь жар, 175 тоже. Это у нас не швеллер, а загнутый лист. И он получается у нас в этом месте, я не знаю, будет видно или нет, в этом месте он здесь приваривается к этой круглой топке. Здесь тоже так же. Эти ребра служат для того, чтобы когда, как объяснил мне производитель, печь топится, то есть здесь будет проходить воздух, ну и соответственно он будет уходить кверху. И также вот эти экраны будут препятствовать, мало ли, если прикоснуться, то уже не обожгешься. Первый раз, когда я увидел данную печь на Авито, эти ножки были немножко по-другому сделаны, они были несъемные. Вот эти места, сейчас они уже подрезанные, а так они были вот до сюда. Вот так вот выглядит печь в собранном состоянии. Наверное, важный будет момент еще замерить состояние отсюда и до сюда, до отвода. То есть вот до сюда я померяю. Длина составляет 1360. Так, ну еще, наверное, тоже сейчас померяю вот это место. Когда, наверное, делаю, померяю по центру. Вот эта длина составляет 560 до середины отвода. Сразу скажу, что данную печку я покупал за свои деньги, и это не реклама. Я просто взял и рассказал свои впечатления по данную печку. Наверное, также нужно еще сказать про закладку дров. Первый раз, когда я затопил ее, у меня дрова моментом здесь сгорели. Потом, значит, я снова закинул полную топку, и уже тогда печка уже была прогретая, там были угли, и мне хватило примерно где-то на часа на 4. Потом, получается, я снова встал, подкинул, и уже снова мне на 4 часа хватило. Топил я, значит, обычными сухими дровами. Нужно вот в следующий раз, когда я приеду в свою землянку, попробовать принести сюда брикеты и уже топить данную печку с брикетами. Ну и тогда будет уже какое-то сравнение. Кому будет интересно, подписывайтесь на мой канал, и я ее, как бы, получается, в следующем видео протестирую. Приду уже в землянку свою с ночевкой, ну и будет у меня уже как бы сравнение, насколько по времени хватает брикетов, ну насколько по времени не хватает этих обычных дров, которые здесь валяются на берегу. То есть они здесь сухие, и я просто заранее здесь заготовил и подкидываю. Еще также сейчас сразу вспомнил, нужно тогда будет указать размер поленьев, которые вмещаются в топку. Снимаю крышку. То есть у нас здесь это составляет 365 миллиметров. Но спокойно она туда вставляется. Даже еще имеется примерно вот такой запас.
Напоминаю, здесь длина составляет 365 миллиметров. Так, теперь вот это полено 400 миллиметров. Если ложу прямо, то вот она у меня упирается. Если немножко вот так, тогда залазит. Ну и все, и можно закрывать и топить. Ну еще один момент был, тоже считаю, наверное, будет важный для рыбаков, которые приходят на речку с палатками. Значит, у него там были волокуши, длина составляла 850 миллиметров. Ну и мы данную печку поставили в волокуши. Сейчас фотографии я прикладываю. Тому все, в принципе, я рассказал по данную печь. Что-то добавить, наверное, больше нечего. Если какие-то моменты забыл или там потом вспомню, я добавлю в описании, ну или прикреплю комментарий к данному видео. Также бы еще хотел сказать про данный дымоход. Если кому-то мало будет длины, то можно, в принципе, также будет при заказе сказать, что нам надо или одну, или две трубы. Также еще раз напомню, что номер телефона на производителя оставлю в описании. То есть жесты могут приехать, посмотреть, пообщаться с продавцом, ну или даже вообще напрямую с изготовителем. Ну все, будем на этом прощаться. Всем пока.